Вот оно, счастье для девушек. Смотрите. Опа, Гермес, оригинал. Давайте-ка ради интереса глянем, какие у них тут товары. О. Вот. Вот кепочки такие, гермесовские. Так, и что у нас? 567 долларов. То есть кепка от Гермес. Пожалуйста. 55 тысяч рублей, грубо говоря. Ну, 50. Кто хочет себе на голову 50 тысяч натянуть? Мне даже интересно, сколько здесь остальное стоит. Ну вот, например, такие вот гермесовские мужские курточки зимние. И стоит она 4236 долларов. Ну ничего так, куртку за 400 косарей, кто хочет напялить на себя.